тебе, между прочим, давно пора спать. Ну, мамочка, ну чуть-чуть. Ты сиди со мной немножечко. Ты же обещала мне книжечку почитать. Хорошо, уговорила. Только недолго. Ну-ка, напомни, какие сказки Пушкина мы читали? Рыбаки и рыб. А мед и царев. А фарфель и братики работники. Балде. А еще. Вспоминай. А то не буду читать новую сказку. Белка песенки поет. Да и лешки все хрезет. Вспомнила я сказку о царе Салтане. Молодец. А сегодня я почитаю тебе поэму «Руслан и Людмила». А начинается она вот таким вот волшебно-сказочным вступлением. У лукоморья дуб зеленый. Мамочка, а что такое лукоморье? Это морской берег, но не прямой и ровный, а с изгибами. В этом живописном месте Пушкин поселил героев своих сказок. Он придумал его и создал в своем воображении. Александр Сергеевич очень любит море и посвятил ему чудесные стихи. Вот, послушай. Погасло дневное светило на море синий вечерний полкан. Шуми, послушная ветрила, волнуйся подо мной, угрюмый океан. А вот еще. Прощай же, море, не забуду твоей торжественной красы. И долго-долго слышать буду твой гул в вечерние часы. А сказка рыбаке и рыб тоже про море. Я помню, как она начинается. Жил старик со старухой у самого синего моря. Мамочка, теперь читай дальше про лукоморье. У лукоморья дуб зеленый, золотая цепь на дубе том. И днем, и ночью кот учует, все ходит по цепи кругом. Идет направо, песнь заводит, налево сказку говорит. Там чудеса, там леший бродит, русалка на ветвях сидит. Там на неведомых дорожках следы невиданных зверей. Избушка там на курьих ножках стоит без окон, без дверей. Там лес и дол, видений полно. Леночка, посмотри пока картинки книги, я скоро вернусь. Ее мы помним с детства.
Пойдем. Thank you.
надо мне этого. Пойди-ка сюда, верный мой работник Балда. Слушай, платите обязались черти. Мне оброк по самой моей смерти. Лучше б не надо б на дохода. Да есть на них недоимки за 3 года. Как наешься ты со своей полбы, собери-ка черти и оброк мне полный. Балда с богом понапрасну не споря. Пошел, сел у берега моря. Там он стал веревку крутить, да конец ее в море мочить. Вдруг из моря вылезла золотая рыбка. Как звалится золотая рыбка? Голосом могут человечьи. Отпусти меня, старчик. Дорогой за себя домой. Откупусь, чем только пожелаешь. Попросил он петушка, чтобы был он золотой, был бы верный сторож мой. Коль кругом все будет мирно, так сидеть он будет смирно. Но чуть вдруг со стороны ожидать мне войны, или навека силы бранной, или другой беды незваной. Вмиг тогда мой петушок приподымет гребешок, закричит и встребенется, и в то место обернется. Укрепу царство лежа на боку. Свет мой зеркальце, скажи, да всю правду доложи. Я на свете всех милее, всех румяней и белее. Но Черномор всех милее, всех румяней и белее. О, как отпрыгнет, да как ручку замахнет, да позеркается в окно, да кулышком, да как притомнет. Черномор! Стал глядеть он в море вдруг, раскалось вокруг, расплескалось в шумном беге, и оставил на бреге чешуе, как шар. Дурачина ты, простопиля, выбросил простопиля красоту. Воротись, поклонись рыбке, не хочу быть с попом со спицы. Хочу быть вольной царицей.
там был. Мел пиво пил, полсажа текло, а в рот не попало. Сказка ложь, да мне и намек, добрым молодцом урок.